И мозг уже дает приказ кашлять. С помощью кашля организм пытается выгнать из себя что-то постороннее. Подавились – кашляем. Вдохнули что-то не то – кашляем. Когда бежать к врачу, а когда можно справиться самостоятельно. Кашель – это не самостоятельное заболевание, а лишь симптом. Казалось бы, как нос может быть связан с кашлем. Симптомы могут быть следующие. Это осиплость голоса, сухой лающий кашель. Как же нам помочь ребенку в этом случае?